Одну вижу, летает чирок тут. Он рацию забыл. Травы море. Невозможно идти. Здесь глубже, Жанька. Больше колена. Прям надо мной он почти был. Наверное, я еще иду дальше. Ну, ближе к Рыспаю. Я? Вот еще, вот иду, вот здесь вот виднеется что-то. Короче, выходить я буду в эту сторону нафиг, я назад не выйду далеко. Короче, дошел я почти до котлована, еще метров 50 осталось. Да фиг его знает. Короче, дошел, а никакого тут плеса нету. Вот за этим, видать, котлованом плес есть. Ты, наверное, на нем, да, стоишь? Короче, у меня утка в траву будет падать. Нету тут котлован, вон, бля.
Мне кажется, тут плес есть за вот этим озером, не знаю. А как посмотреть, не знаю. А тут видно, кто-то ходил. Поднялись черки, Женька, с котлована. Толпа целая. Еще поднялись штук 50. Нет, пока еще. Один есть. Один есть. Чирок, походу. Ой, трава. Устал, как не знаю кто. Где-то сюда упал. Сюда упал. Нырнул, что ли? Хороший черочек. Большой квахтун, что ли. Чирок. Что, летает? Это не утка летает. Кулики какие-то. Кроншнепы, что ли. А нет, тут эти кулики летают толпой.
небольшие. А так вот 2 утки видел недавно и все. Кулики. На Ваньку, да? Не, на Ваньку заходили. Чирочки. Разбил дрыбаган, блин. Еще 2 чирочка.